Препарат Forever Move. Я думаю, что многие уже принимали, кто-то знает об этом препарате, а кто еще не принимал, то у вас сегодня будет возможность услышать и, в общем-то, оздоровить опорно-двигательный аппарат. Здесь есть коллаген, здесь есть хондроэтин, глюкозамин, гиалуроновая кислота и куркумин. Для чего сделала эта компания? Вот то, что я говорю, с учетом того, что происходит сегодня с нашим здоровьем. Грыжи, протрузии, заболевания суставов. И поэтому синтезируем вот такой препарат. Но препарат уникальный. Вот те, как вы не найдете такого сочетания. Более того, что стопроцентная биодоступность. И принимаем его по капсулке три раза в день. Значит, смотрите, когда у вас есть проблемы опорно-двигательного аппарата с вами все нормально, но что сегодня является уже симптомом, когда у вас уже есть проблемы? хруст суставах. Если начали хрустеть суставы, значит жди, беды. нужно уже начинать принимать препараты не тогда, когда суставы воспаляются, когда выходить не может когда э, ноги не имеют и так далее, что грыжи поврастали, а когда уже начинают хрустеть суставы, и вот тогда можно взять комплекс Провермов Сок «Свобода», где есть хондроитин, глюкозамин. Туда можно добавить кальций, натурмин, а еще суставы, которые болят и которые скрипят, смазывать вот таким лосьоном, алоэ хит, куда входит салициваты, куда входит каинский перец, где есть алоэ. Вот этот крем очень хорошо снимает воспалительный синдром. И в Форевере еще есть такой крем МСНГ. Можно сочетать два крема. То есть это для опорно-двигательного аппарата. То есть Forever Move, Forever Свобода, кальций, на турнин вы используете. И туда еще добавьте Арктическое море. можете заказать готовую программу, которая называется «Тач Свобода Движений». И можно пройти эту а, программу. Там внутри в файле все расписано, как это все принимать. Что еще...